Всем привет! Сегодня воскресенье, 7 декабря 2025 год. Вот насколько у нас Котя умный. Утром мне даже не дал нормально одеться, прыгнул. Мы сидели уже на диване. Вот ему надо с утра со мной вместе полежать. А сейчас пришел и давай мяукать, сидит тут около камина. Я ему говорю, тебя что, прохладно, что ли? Я говорю, сейчас затопим. Вот, по просьбе кефирчика затопили камин. Он успокоился, лежит теперь, смотрит на огонь. Так что этот наш кот каждый раз настолько удивляет, насколько он умный. Насколько ты, Котя, у нас умный. Вот. Всем мира и добра, хорошего воскресного дня. Завтра будем ждать возвращения сестры и дочки. И будет потом ходить, караулить сестру и дочку рядом с ними. Мы почти неделю с ним в одиночестве. Но нам некогда скучать, да, котенька? Да, вот. Всем мира и добра. Всем пока-пока. Вот повернулся, потому что уже мордашку погрел. Теперь скажи, пусть спинку погреет и заднюю часть. Все, пока.